Вряд ли кто-то смог бы поверить этой истории, если бы не запись с камеры, потому что то, что эта кошка сделала с ребенком, просто немыслимо. Мать оставила своего малыша всего на мгновение, и когда вернулась, их кошка положила лапу ему на голову. Мать думала, что это ревность, до тех пор, пока запись не показала правду. То, что сделала кошка, спасло жизнь ребенка и доказало, что любовь присуща и животным. Дорогие зрители, напишите в комментариях, что вы думаете о таком формате наших видео. Нам правда интересно узнать ваше мнение. Приятного просмотра! Ранний утренний свет медленно пробивался через наполовину сдвинутую занавеску в спальне, окрашивая мягкую ткань постели в бледное золото, и легкое движение прохладного воздуха, просочившегося через узкую щель в окне, колыхало край пухового одеяла, под которым мирно лежал трехмесячный младенец по имени Эмиль, склонившийся на бок, будто маленький зверек, прижимая крошечные кулачки к щечке. Рядом с ним совершенно неподвижно сидела Марта, полосатая кошка с внимательными желто-зелеными глазами, которые, казалось, не моргали вовсе, следя за каждым едва заметным движением ребенка. Затем, как поднимается и опускается грудь, как иногда дрожит нижняя губка во сне, как тело малыша слегка подрагивает от тепла. Мать мальчика, Бритни, вышла на кухню буквально на секунду, чтобы разложить свежее белье по полкам, и, уходя, как обычно, бросила через плечо шутливым тоном: «Пригляди за ним, Марта». Но кошка не относилась к этим словам как к игре. Она оставалась настороженной, сосредоточенной, будто понимала каждую ноту человеческого голоса и воспринимала ответственность не как прихоть, а как долг. Еще 3 года назад Марта была всего лишь уличной кошкой, которую Бритни обнаружила неподалеку от заброшенного завода. Ее задняя лапа была повреждена настолько сильно, что бедная животина едва передвигалась, почти волоча ее по земле. Бритни, не колеблясь, сняла с себя теплый кардиган, завернула в него израненную кошку и понесла домой, где в течение многих недель ухаживала за ней, меняла бинты, кормила с рук и вытаскивала из лап уличной судьбы. Ее муж, Йонас, любил подшучивать. «Ты ухаживаешь за ней так, словно это твой ребенок». А Бритни неизменно отвечала: «А разве она не семья?» Однако после рождения Эмиля все изменилось. Дом, где прежде пахло кошачьим кормом и теплым молоком, теперь наполнился ароматом детской присыпки и чистого белья, а пледы, одеяла и подушки, которыми раньше пользовалась Марта, сложили и убрали, уступив место вещам малыша. Йонас настаивал: «Пожалуйста, не пускай ее в комнату к Эмилю, вдруг она его случайно заденет или ляжет рядом и перекроет дыхание». И хотя Марта никогда не делала ничего опасного, она принимала эти правила молча, просто ночами садилась у двери детской, обвивая хвост вокруг лап, и сидела там неподвижно, прислушиваясь к тихим звукам по ту сторону. Если Эмиль начинал плакать, причем даже если детский монитор не улавливал звука, кошка уже мяукала настойчиво, громко, требовательно, зовя Бритни. Один раз среди ночи, примерно в 3 утра, Бритни услышала, как Марта скребет дверь. Она удивилась тому, что монитор не подал ни единого сигнала, но, открыв дверь, увидела, что Эмиль закашлял и начал ворочаться, словно вот-вот заплачет. «Как ты догадалась?» — прошептала она, а кошка лишь моргнула медленно, не отрывая взгляда от малыша. Именно в то утро, когда Бритни не спала больше 2 часов, Йонас уже успел уехать в госпиталь на свою смену, и женщина, едва удерживая глаза открытыми, положила сына в центр кровати, окружив мягкими подушками для безопасности, а сама повернулась, чтобы взять с прикроватной тумбочки бутылочку с молоком. Младенец слегка пошевелился, тихонько загулил, а затем снова затих, и в этот миг Марта, словно уловив что-то неестественное в едва заметном дрожании ткани, вдруг стремительно, но бесшумно прыгнула на кровать. Ее мягкие лапы едва слышно коснулись простыни. Мышцы под шерстью напряглись,
уши прижались назад, глаза расширились, и она резко наклонилась вперед. Чуть дальше, возле края одеяла, ткань будто бы снова чуть приподнялась, настолько незаметно, что человеческий глаз мог бы не уловить этого движения, но кошка застыла в абсолютной концентрации. И затем, невероятно аккуратно, с такой осторожностью, которая казалась почти человеческой, Марта положила свою переднюю лапу на голову ребенка, не нажимая, не причиняя ни малейшего вреда, а лишь слегка удерживая его, будто понимая, что сейчас ему нельзя резко двигаться ни в одну сторону. Глаза малыша распахнулись, он не заплакал, не испугался, просто смотрел на нее спокойно и тихо. Но Марта не смотрела на него. Ее взгляд был прикован исключительно к краю одеяла, где простыня будто шевельнулась вновь, едва заметной волной. И именно в эту секунду, на кухне, среди шуршания белья, Бритни услышала странный звук, низкий, хриплый, похожий на шипение, но не похожий ни на одно, которое она слышала раньше. Она нахмурилась, вытерла руки и пошла в спальню, произнося: «Марта, что ты делаешь?» Но, открыв дверь, замерла, будто ее пронзило холодом. Бритни остановилась на пороге, охваченная одновременно страхом и изумлением. Перед ней стояла Марта, поднявшись на задние лапы, словно хищник, готовый к броску, хотя одна передняя лапа все еще мягко покоилась на голове маленького Эмиля. Кошачье тело было натянуто как струна, каждая мышца будто вибрировала напряжением, хвост распушился и торчал, напоминая перо, а взгляд был прикован к краю одеяла с такой яростной внимательностью, что казалось, будто кошка видела сквозь ткань саму сущность того, что скрывалось под ней. «Марта, убери лапу с него!» Голос Бритни сорвался, дрожал, но в ответ кошка издала рык. Даже не рык, низкое, протяжное, хриплое предупреждение, каким Бритни никогда прежде не слышала от нее, немедленно заставив женщину остановиться. Она сделала шаг назад, чувствуя, как дыхание перехватывает. Затем медленно протянула руки, чтобы забрать ребенка, и на этот раз Марта позволила приблизиться, чуть ослабив напряжение и позволив Бритни осторожно поднять малыша. Сердце в груди билось так сильно, что она слышала его стук в ушах. Эмиль оказался в безопасности в ее руках. Он выглядел спокойным, удивленно моргающим, не ощущающим той опасности, которая буквально находилась в нескольких сантиметрах. Камера в углу комнаты продолжала мигать красным, фиксируя происходящее. Спустя несколько минут, которые показались бесконечностью, послышался звук ключа в двери. Это Йонас стремительно вернулся домой, сбросив из себя куртку уже в коридоре, и ворвался в спальню, требуя объяснений. Бритни, дрожащими руками передавая ему ребенка, выдавила: «Смотри запись, просто смотри». И когда они вместе посмотрели на экран телефона, наблюдая, как Марта сначала всматривается в движение, затем кладет лапу на голову ребенка, затем застывает, то Йонас, обычно сдержанный, только тихо растерянно выдохнул. Она его защищала. Она держала его, чтобы он не поднял голову, чтобы он не дернулся. И в следующий миг все стало ясно. Из-под смятой простыни, когда Йонас осторожно откинул край одеяла длинной палкой, извиваясь еле уловимыми движениями, появилась маленькая, но пугающе блестящая черная змея. Она была всего лишь длиной с ладонь, но ее кожа сверкала влажным блеском, глаза были как две крошечные бусинки, а форма головы — треугольная, узнаваемая, опасная. Йонас замер. Это ведь детеныш степной гадюки. Бритни — это не безобидная змея. Ее укус смертелен для младенца. У женщины подкосились ноги, и она судорожно вдохнула. Она увидела, как она залезла. Йонас кивнул. Похоже, змея пролезла через щель в окне. Боже мой! Если бы Марта не... Он не договорил, потому что тяжесть того, что могло случиться, повисла в воздухе и так ясно.
Пока они ждали службу отлова животных, Марта продолжала стоять неподвижно, дрожа всем телом. Ее глаза не отрывались от змеи, словно она не доверяла ее неподвижности. Бритни, держа сына, тихо шептала: «Это уже все закончилось. Ты была смелой?» Но кошка оставалась настороженной, как будто брала на себя последнюю проверку того, что угроза ушла. Когда офицеры наконец прибыли и увидели мертвую змею под свернутой простыней, они обменялись короткими взглядами. Затем один из них, суровый мужчина средних лет, попросил включить запись, и когда он ее посмотрел, то медленно покачал головой и сказал: «Вы понимаете, что она сделала? Это материнская защита. Инстинкт, который редко увидишь даже у животных». Йонас и Бритни стояли ошеломленные, не в силах до конца осознать увиденное. После того, как змею забрали, дом словно на несколько минут замолчал. Бритни, все еще прижимая к груди сына, опустилась на пол прямо у кровати, включила запись еще раз, затем еще, и каждый раз ее глаза наполнялись новыми слезами. Рядом с ней Марта медленно опустилась, свернулась клубком, но держала голову поднятой, как будто еще не позволяла себе расслабиться. Когда Бритни протянула дрожащую руку, кошка прижалась к ее ладони, мягко и доверчиво, без тени агрессии, будто понимая, что теперь это момент спокойствия. Именно в ту ночь они впервые решили не закрывать перед Мартой ни одной двери. Кошка сопровождала Бритни, когда она купала Эмиля, потом ложилась на край детской кроватки, пока ребенок медленно погружался в сон, тихонько подрагивая во сне, а Марта реагировала на каждый звук, каждое движение. Позже вечером Йонас вошел в комнату с 2 кружками горячего чая, сел на край кровати и сказал хриплым голосом: «Я все еще не могу поверить. Мы едва его не потеряли. А она поняла раньше всех нас, даже раньше монитора». Бритни только кивнула, поглаживая кошку по спине. Ее глаза все еще были влажными. За окном клубились тяжелые тучи, дул порывистый ветер, который заставлял занавески слегка дрожать. Теперь окно было закрыто надежно, и когда ткань снова чуть шевельнулась, Марта бросила туда быстрый, настороженный взгляд, словно внутренне проверяя, что там больше нет угрозы, затем снова улеглась рядом с кроваткой. В последующие дни и недели после происшествия Марта словно стала тенью маленького Эмиля. Она не отходила ни на шаг, будто ее внутренний инстинкт окончательно привязал ее к ребенку, и каждый раз, когда Бритни пыталась отнести кошку в другую комнату, мягко говоря ей: «Марта, дай ему поспать», кошка послушно уходила, но стоило в доме наступить тишине или малышу издать хоть самый тихий звук, как она снова оказывалась возле кроватки, укладываясь так, чтобы видеть ребенка и дверь одновременно. Камера, которую Йонас теперь оставлял включенной почти круглосуточно, несколько раз запечатлела, как поздно ночью, когда дом утопал в темноте, а Бритни и Йонас спали, Марта аккуратно ложилась возле деревянных прутьев детской кроватки, оставляя одну лапу вытянутой так, чтобы кончики ее касались бортика, словно она проверяла, что расстояние между ними минимально и что она сможет мгновенно среагировать, если что-то случится. Так прошло несколько недель, и однажды Йонас, благодарный за спасение сына, выложил запись в небольшую приватную группу родителей, не думая, что произойдет что-то значимое, просто чтобы выразить восхищение тем, как необычно животные могут проявлять заботу. Но видео разошлось стремительно. Сначала несколько десятков комментариев, затем сотни, и в каждом люди писали: «Эта кошка — это герой. Животные способны на большее, чем мы думаем. Она — настоящий ангел-хранитель». Вскоре в их дом начали приходить сообщения от журналистов, блогеров, волонтеров. Каждый хотел рассказать историю Марты, а приют, где когда-то Бритни нашла ее хромающей и измученной, предложил сделать ее символом спасенных животных.
Но Бритни мягко, но уверенно отказывалась от предложений. «Мы не хотим превращать это в шоу. Она спасла нашего ребенка, и мы обязаны ей всем, но это наше». Когда Эмилю исполнилось 6 месяцев, он начал активно ползать, и Марта сопровождала каждый его неуклюжий марш по полу. Она шла медленно, шаг за шагом рядом, иногда чуть наклоняясь, чтобы подставить плечико, когда он спотыкался или терял равновесие. Если мальчик падал грудью вперед, она подталкивала его лбом или лапкой так осторожно, что он сразу начинал смеяться. Бритни частенько ловила себя на том, что шепчет слова благодарности, наблюдая, как кошка терпеливо ждет, пока Эмиль подтянется к дивану, или как она устраивается рядом, когда он садится играть с мягкими игрушками. Однажды вечером, когда солнце уже садилось и мягкий янтарный свет заполнял комнату, а Эмиль, слегка укачиваясь, крепко спал у нее на плече, Бритни подошла к окну, тихо выдохнула и сказала почти неслышно: «Если бы не запись, никто бы не поверил. Они бы сказали, что я все придумала или преувеличила. Но все было именно так, как произошло. И ты показала, как выглядит настоящая, безусловная любовь». Она посмотрела на Марту, лежащую у ее ног, мурлыкающую тихо и ровно, с чуть прикрытыми глазами. Кошка медленно моргнула. Тот самый кошачий жест доверия, который Бритни теперь воспринимала иначе, глубже, и аккуратно обвила хвостом запястье женщины, будто говоря: «Я здесь, и я всегда буду». За окном один за другим зажигались уличные фонари. Мир продолжал жить, не подозревая, что в этом маленьком доме произошел момент, который трудно описать словами. Момент чистой защитной силы, инстинкта, который невозможно объяснить логикой. Эти события остались бы только воспоминанием, если бы маленький красный огонек камеры не мигал в тот день, сохранив каждую секунду. Бритни поцеловала сына в лоб, повернулась к Марте и тихо улыбнулась сквозь легкие слезы. «Ты теперь не просто наше животное. Ты — часть его истории. Ты — часть нашего сердца». Марта поднялась, потянулась, подошла к кроватке, где спал Эмиль, и так же, как в тот роковой день, когда все могло закончиться ужасно, вытянула лапу и едва коснулась маленькой ручки ребенка. Только теперь это касание не было предупреждением, не было защитой от угрозы, а стало утешением, подтверждением того, что все спокойно, что малыш находится под крылом того, кого когда-то считали обычной дворовой кошкой. И впервые за все время Бритни не испугалась этой лапы, не отдернула ребенка, не попыталась вмешаться. Вместо этого она шепнула: «Следи за ним, Марта». И кошка не изменила позы, не моргнула, не шелохнулась. Она просто продолжала держать свою лапу возле руки малыша, спокойная, уверенная, тихая, как истинный страж, который будет рядом столько, сколько нужно. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.